Всем привет! И сегодня мы посмотрим тему онлайн-гадания «Стучит, гремит, дверь откроет и сердце успокоит». Здесь вам не надо загадывать никаких конкретных событий, просто называете себя и спрашиваете, что у меня стучит, что гремит, что дверь откроет, что сердце успокоит. Сегодня взяла колоду Таро исцеляющего света, очень люблю ее. Она такая нежная, да, для кого-то может быть причудливая, но по мне от нее исходит прям такая сияющая, ласковая, обогревающая энергия. И да, пожалуй, прям таки исцеляющая. Так, надеюсь, все успели настроиться. Начинаем. Итак, что же у вас стучит? А король жезлов уже можно сказать, вот-вот-вот. Давайте сразу с чем он тут у нас. Ой, да он тут у нас с чувствами придет, ну и с обманом тоже. Так, ладно, давайте разбираться постепенно. Смотрите, для большинства все-таки это идет любовная история. Для тех, у кого есть ваш партнер, да, то есть вот он будет проявляться по отношению к вам активно, ярко, харизматично, целеустремленно, да, то есть с чувствами, с эмоциями, но при этом либо он может приукрашивать свои чувства и эмоции, либо же он может действительно в чем-то по отношению к вам хитрить, обманывать, юлить, а для кого-то может действительно семерка мечей это также не только обман, но и шпионаж, да, то есть пытаться из вас что-то выведать, пытаться что-то узнать. Для тех, у кого нет вашего мужчины, то вот здесь проявляется по отношению к вам некий мужчина, которому вы действительно интересны, который действительно наполнен к вам эмоциями, чувствами, да, то есть при том очаровать вы его можете очень быстро, но при этом всем либо действительно в чем-то он вас может обманывать, либо же это он может, знаете, как недорассказывать о себе что-то, да, то есть, но все равно это выльется как в обман, во что-то такое не очень приятненькое. Кстати, смотрите, если мы не будем все-таки касаться темы любви, то да, по каким-то делам, к примеру, да, то есть к вам может проявиться некий король жезлов, который действительно будет показывать и расположение, и хорошее отношение, и придет он с чем? С чем-то интересненьким. Вполне вероятно, что с каким-то предложением, да, то есть, давай там получим вот эту чашу Грааля, да, то есть там все будет прекрасно, все будет замечательно, но рядом у нас семерка мечей, то есть здесь все приукрашено, здесь все раздуто, в какой-то момент, в каком-то нюансе все равно хитрость и обман с его стороны идет. То есть, ну, простите за выражение, это такая яркая, интересная замануха, да, то есть, где, по сути, да, он этим горит, но через хитрость хочет от вас что-то получить. А вот получите вы от него что-то или нет, это другой вопрос. Так. Поэтому каким-то супер выгодным предложением девочки и очень таким вот очаровательным мужчинам, которые прям вот раскрываются по отношению к вам, сыпят комплиментами. Смотрите, насколько он искренний и насколько там хорошие предложения от него. Гремит. Карта правосудия, справедливости. Для кого-то это действительно вы можете бегать по каким-то бумажным вопросам, по каким-то госучреждениям. Это у нас и МФЦ, да, то есть поликлиники, суды, прокуратуры, все, да, то есть это у нас относится к этому моменту. Для кого-то это может быть момент, справедливость восторжествует в виде того, что если была ситуация несправедливости, кто-то у вас может попросить прощения или все становится на круги своя, да, то есть у кого-то это может быть напрямую подписание каких-то бумаг. Угу. Так, смотрите. Вот почему-то, смотря на это сочетание, в первую очередь хочется сказать, что вы можете желать, скажем, через официальность, через какие-то бумаги получить некие финансовые средства. Притом это вот, знаете, как самостоятельно попасть в какую-то кабалу из-за своих мечтаний, представлений и иллюзий, да, то есть
Почему? Потому что правосудие, да, я беру на себя обязательства, я должна их честно выполнять, но по семерке кубков, да, то есть либо вы идете, да, то есть на это подписание бумаг в погоне за своей мечтой, только, ну, простите, мне кажется, что пока, по крайней мере, ваша мечта здесь не осуществляется. Единственное, что осуществляется, вы попадаете в состояние кабалы и зависимости, то есть когда вы кому-то что-то должны и обязаны. Это могут быть финансовые средства, это могут быть, скажем так, реальные дела, которые вы должны будете сделать, да, то есть для кого-то, ну, эта карта похожа, знаете, как взять там, не знаю, кредит, ипотеку, да, то есть, но насколько для вас это актуально, и читайте все прям между строк. Для кого-то, опять же, могут вам навешать лапши на ушки, да, то есть про супер какое-то выгодное предложение, про то, что все будет хорошо, великолепно, да, то есть, и в итоге вы попадаете, не получаете желаемое, а попадаете действительно в какую-то зависимость. У кого-то это действительно может быть беготня, да, то есть по бумагам, по инстанциям в связи с тем, что вас обманули, то, что вас, скажем так, ввели в какую-то неприятную, зависящую ситуацию, с которой надо разбираться, которая на вас давит и не дает вам покоя. То есть еще раз, очень аккуратно. Кстати, и смотрите, когда будете бегать, да, то есть по самим инстанциям, может быть момент вот этот, да, то есть постучались в одну дверь, вам там навешали лапши на уши, идите там, принесите мне бумажку не с круглой, а с квадратной печатью, да, то есть оттуда еще куда-то погнали, да, то есть и получается, что вы ходите как по замкнутому кругу, да, то есть такое состояние зависимости и нужды, и просто вешают лапшу на ушки, да, то есть и как с этим всем разобраться, непонятно. Так, дверь откроет. Социальная активность, разговоры, передвижение, перемещение. Притом здесь и перезвоны, и переписки, и общение живое, прямое. Так. Так, ну смотрите, для большинства все-таки, да, то есть это у вас будет общение с неким мужчиной. Император, да, это может быть официальное лицо какое-то при должности, но если говорить про возраст, скорее всего, либо очень моложаво выглядящий мужчина, моложе своих лет, либо действительно может быть моложе вас по возрасту. Опять же, почему-то у вас с ним будет некого рода такая борьба, конкуренция, кто кого, да, то есть может кто быстрее чего-то добьется, да, то есть кто, может быть, кто больше профессионал. Ну, простите, если это любовная история, ну, не очень хорошо, но тем не менее, да, то есть когда он будет пытаться отстоять свою мужественность, вот, я такой вот мужик, и ты должна меня слушать, а вы по пятерке жезлов, да, то есть нет, я не хочу, там, у меня тоже есть характер, там, я вот это, да, то есть, ну, опять же, если это для вас будет в виде игры, да, то есть такой конкурентной, да, это абсолютно неплохо, но если здесь это начнет перерастать в какие-то конфликты, разногласия, все-таки постарайтесь смягчить. Да, я понимаю, что здесь по пятерке жезлов, как ни крути, милые бронятся, только тешатся, но, тем не менее, да, то есть все же надо как-то смягчать. Так, и сердце вам успокоит. А сердце вам успокоит либо ваши друзья, либо дети, либо же более взрослое поколение. Опять же, для кого-то это может быть ситуация какого-то прошлого, да, то есть может появиться какой-то человек, которого вы давно не видели, может быть, вы вернетесь в то место, где вам было хорошо, прекрасно, замечательно, да, то есть что-то связанное именно с далеким вашим прошлым. Ой. Так, ну, смотрите, все же хочется сказать, что здесь сердце успокоится тем, что да, некое прекрасное, замечательное, великолепное прошлое, оно отживает, да, то есть десятка мечей, она все-таки завершает, убирает, этого в жизни не будет, но все-таки плюс этой карты, да, то есть она говорит, хуже уже не будет, да, то есть, но и то, что умерло, оно же не оживет, да, то есть поэтому держать это бесполезно. У кого-то это действительно может быть такой момент ностальгии по поводу того, что ушло и того, что
уже не воскресишь. Но, тем не менее, для вас это яркие воспоминания, которые, ради Бога, храните, да, то есть если они вам приносят удовольствие, если они для вас приятны. Но если это для вас все-таки такие болезненные воспоминания, лучше постарайтесь их вычеркнуть, да, то есть взамен даже самому прекрасному прошлому все равно приходят новые, не менее прекрасные обстоятельства, не менее прекрасные события. Ну что ж, в принципе, вот такой у нас сегодня получился расклад. Конечно, я вам всем желаю, чтобы в вашу жизнь приходило как можно больше прекрасных, радостных, счастливых событий. Пока-пока. До новых встреч!